А? Какую демократию? Как? Это, это не демократия. <су> <су> это реальность. Но это реальность украинская ситуации до этого. Когда есть априори его нет, то это, это в мире, это, да. не, это не, про, это про нас. Это, Не везде. вообще. Если мы избавимся от таких слов... ты читал юридические документы? Во-первых, я тебе расскажу... Смотри, я тебе объясню, у тебя просто советский способ мышления. Объясни, почему. Можно я объясню? Потому что в мире существует три... Можно я нет, могу, потому что есть три войны. в мире три системы права англосаксонская, романо германская и мусульманская. Смотри, э, в чем разница между англосаксонской и романо германской? В Британии и в Америке а, юридическая да, практика, я на примере тебе расскажу, я есть я знаю. решение суда, то есть суд ну, раз, ну, раз, я раз раз да. я и там прецедент, я и раз в понимаю. этих прецедентах, да, в этих прецедентах. То есть законы в Британии и Америке это набор миллиарда решений, да. каких-то конкретных, и в этих конкретных решениях да. там такого, ты читал эти решения? Там миллиард разных формулировок, миллиард любых слов. И поэтому юристу американскому или британскому то, что ты сейчас говоришь, оно очень непонятно, абсурдно. То есть он как хочет, то, например, ты адвокат чей-то, да? ты приходишь на суд. Там и ценность человека, который защищает кого-то, в том, что он может красноречиво, красиво, аргументированно изложить свою точку зрения. У нас нет системы, причем, давай, так давай мы будем дальше тупыми дебилами и биться Почему такими дебилами? Дебилами. дебилами? Это разная система. Ты сейчас придешь к тому, что вы президентного права. Ну, а, почему так? Он вообще здесь? Так, ты сейчас говоришь, я давай мы будем делать все говорю. как раньше. Ты говоришь, как, давай делать как, как раньше. Я говорю, не говорю раньше, я говорю вести более компетентную, точно, формулировку. Ты сейчас компетентно сразу говоришь. Почему ты не понимаешь, что такое компетенция? Потому что он писал, что с людьми, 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 понятия. Компетенция это понимание логики. Логики, а не э, какое да. слово ну, да? Логики, Поэтому ну, типа красиво слово, если да. не у нас. Да вот логично, мне, логично будет добавить, что очень важное слово доверие нельзя исключать из и этого и, документа. ты ну, понимаешь, что оно значит, этого достаточно. Лutes, Просто вопрос. Твоя претензия говорит о том, что это в юридическом поле, да, это, типа, вот, это не является юридическим документом, это является манифестом. Хорошо, все. Ну, манифест в тоже будет дальше присоединен. Декларация. Ну, декларация. И так далее. декларация. Они подпишут люди, это будет уже Поэтому это оно должно носить хотя Ну хорошо, смотри, есть давай давайте не манифест, не декларацию, вообще давай придумаем какое-то слово, которое не имеет отношения к, документации. Вот в интернете такое понятие как fuck you вот это вот филлл эй ю да вот это считаю что это, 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 это инструкция, инструкция инструкция к пользованию что это такое и как кому пользоваться как это работает вот собственно а это я, слово, я просто предлагаю если действительно это никакого, никакого отношения к официальным каким-то если не имеет это вот это вот это вот это вот это Извините. Вот Назад. Назад был лучше. Назад. возьмите вот этот Ничего. документ и переведите его на язык юриспруденции. Это не займет больше получаса, насколько я понимаю. Но концептуально, концептуально платформа эти здесь изложены, мне кажется, нормально. То есть здесь можно будет понять, о чем не встречать. Слова все ясные. Давайте что-то добавим или добавим, но не по принципу неправильной формулировки, по принципу смысла. То есть что называется. важно добавим, что менее важно убавим, если оно то заменяет. Но, но не по принципу «это не примут в суде», а по принципу нет, «это нет, имеет смысл знать или имеет и смысл да. рассказать». Давайте просто еще раз вот, прочитать и все, слушать, все по Да, еще опять же давайте воссорваться в наших правилах. Простых, которые никому не нравятся, но очень есть. Если человек выступает, критикует, сразу предлагает, говорит «я это сделаю». Я, я это переведу на юридический язык. А, а мы оставим это в творчестве. Пожалуйста, давайте. давайте не нет, для, вот для вас это принципиально, для нас это принципиально. Нет, давайте это вот тогда вот. Так как мы договорились. Я это, это сделаю. Покритиковал, значит, я это не сделаю. Хорошо. У вопрос вообще нет. исторический пример. Казаки писали письмо хану. Султан Так они все вместе писали. Вместе. А мы же не вместе. А вот здесь нас после себя. Ты понимаешь, у тебя нет... У меня первое место в Украине по праву было в школе. Я учил в университетах преподавателей, студии. Мы договорились. Я работал в университете. Я не могу. Я расскажу, что у нас проблема в том, что

Будь в тому вигляді, в якому він зараз є, це банальне зло. Державні органи влади імітують культурні процеси. Реальне культурне життя відбувається в окремі держави. Для того, щоб це змінити, зібралася асамблея. Основне завдання асамблеї змінити державну політику і культури, перенаправити вектор впливу від згори вниз до, згори, до, до, до знизу в Переформувати соціальні зв'язки, провадити механізми впливу громадські органи влади. Асамблея не є репрезентивною вертикальною, а не зловою горизонтальною системою, головним принципом якої є самоорганізація. Саме цим вона фундаментально відрізняється від інших громадських об'єктів. Відповідно до підписаного міністром меморандуму керівництво культури країни прозоро взаємодіє з групою делегацій від асамблеї. Асамблея складається з самоініційованих само робочих груп по різних напрямках. Кожна робоча група обирає двох, двох делегатів. Головними головним критеріями виділення делегатів від робочих груп є довіра та шану. Єдиний спосіб впливати на діяльність асамблеї це зійти в неї і працювати.

я хочу сказать, что да, в отношении особенно собирается участь рабочих групп тарифных разных Каждая рабочая группа выбирает двух головными Главными критериями выделения делегатов для рабочей группы для Дамира Этот абзац вот нарочно, нарочно, сделан вот, вот так вот э, расплывчато из, из по той причине, что это как раз вот структуру э, работы ассамблеи нужно а -а -а. серьезно дорабатывать. Потому что здесь работа, работа не на один час, и нужно, наверное, советоваться с людьми, которые знают, как работают подобные живые инициативы во всем мире. Мы вот просидели, просидели, парочку часов в кафе, и рисовали на бумаге, и как ни крути. Ну, главное, я не проголосовала да. как нищук. Не, не сюрприз. Вот, этот самый... Должны теперь его через течение часа видимо, видеть здесь. Дело в, том, что как ни крути, вернее, никак не как ни крути, я уверен, что можно найти какой-то выход, но получается, как по всякому получается так, что как ни крути, вот там возле министра организуются коррупционеры и приводятся. Я понимаю, просто такие, что они там